Я Волков Александр Викторович, 10-11-1975 года. Работаю, проживаю по адресу Горловка, улица Дмитрия Жлоба, 61. Работаю в техникуме технологии сервиса сторожа. 19 февраля прошла ну, позвонили с отдела кадров и сказали явиться в военкомат на переподготовку. Я явился... Когда в военкомат... я явился? Когда, когда пришел? 12 вечера. Я явился... Ну, нам сказали до 9 вечера явиться. Я явился где-то часов в 6, наверное, вечера. Нас записали, там фамилии, все. Как сказали, что на переподготовку. Потом отвезли, переодели в Янакиево форму и отвезли в часть, ну, номер части я не знаю. Потом вечером 20-го выдали оружие, сказали, что в понедельник вроде как бы едем на полигон, а в оконцовке вечером на Командиры кто? Север э, Рома это командир роты, но его здесь нет. Позывной север А здесь командир взвода Галка Ена. Ну Задача была у нас на Майорске смотреть, ну, чтобы не было прорывов. Такой. Сколько человек на позиции было? Одно, да. Потом 28 То есть все это время, начиная с 20 февраля, вы просто находились на позиции да, и наблюдали? Да, да просто наблюдали. Все. Потом 28 февраля нас обстреляли вечером. И получается 1 с утра... Ну, было, опять же, обстрел с минометов, и ребята с украинской стороны подъехали на БТРах, ну, получается, взяли нас вокруг, и мы сдались. Ты мобилизированный, правильно? Да, мобилизированный.